Здравствуйте, дорогие пациенты. Меня зовут Ермаков Георгий Александрович. Я врач-иммунолог, кандидат медицинских наук. И сегодня отвечу на один из вопросов. Он называется «Повышенная температура и кашель у ребенка». Здравствуйте, моей дочке 2 годика и уже больше месяца кашель и грипп не проходят. Часто температура поднимается, она перестала нормально кушать, очень похудела, глазки сильно кислятся. Много дорогих лекарств попробовали, но ничего не помогает. Конечно же, это не грипп, потому что он длится больше месяца. Для гриппа нужно выявлять именно возбудитель гриппа. Здесь необходимо обследоваться на такие заболевания, как коклюш и паракоклюш. Вот кто-то говорит коклюш, но это правильнее говорить на второй слог ударения. Вот. Частый, точнее говоря, длительный кашель, который доставляет неудобства, и мучительный, так сказать, сухой кашель у ребенка, это, скорее всего, положительный анализ на бордетеллы, так называемые возбудители, как коклюша и паракоклюша. И самый, так сказать, важный нюанс, который здесь может быть выявлен, ну, если это подтвержденный ребенок переболел коклюш, то кашель будет сохраняться уже после того, как возбудителя уже, так сказать, элиминировали из организма. Потому что кашель нейрогенный, и при незначительных, так сказать, внешних раздражителях он обостряется. Вот. Рекомендуют лечение для такого возраста: это обильное теплое питье, спокойная обстановка в доме, постельный режим. Иногда после коклюша, вот когда у ребенка длительный кашель и ничего, так сказать, не помогает, вот в течение 1-2 месяцев кашель ничего не помогает, рекомендуют полет в самолете. Вот. Почему? Потому что когда ребенок взлетает, ну, впервые, допустим, да, как известно, в самолете дают леденцы для того, чтобы человек их ел, и во время глотания уравнивается давление в среднем ухе. Вот для ребенка это будет определенный позитивный стресс. Вот. И за счет этого кашлевая доминанта, так называемая, то есть у ребенка в голове только одно: кашель или кашель. Вот эта его кашлевая доминанта должна чем-то быть подавлена. А подавлена она будет вот таким вот приятным стрессом, что, во-первых, ты взлетаешь, во-вторых, ушки закладывают, в-третьих, там тебе дают леденцы, все это проходит, ну и весело. Ну и, соответственно, очень много случаев, когда вот такие состояния проходят буквально за один полет. То есть ребенок слетал, например, в Сочи, допустим, с папой и с мамой, пару дней там еще отдохнули, прилетели обратно, и от кашля уже нет следа. Вот. Если это не коклюш, ну, здесь разные варианты могут быть, конечно. Здесь нужно, конечно, прийти к педиатру и обследоваться. То есть педиатр посмотрит, послушает, назначит анализы, назначит лечение какими-нибудь препаратами, свечи с интерфероном, допустим, там виферон. Ну, определиться, да, то есть что нужно делать. Ну и дай бог все ребенок выздоровеет. Я желаю вам крепкого здоровья, не болеть. Ждем вас у нас в клинике «Московский доктор».